Вы смотрите программу «Актуальное интервью», студия Александр Лысак. «Переправа. Берег левый, берег правый». Стихотворение Александра Твардовского. Сегодня, как нельзя кстати, подходит Якутия. Мы ждем, когда построят мост через реку Лену, который соединит оба берега. И пока в правительстве региона решают этот вопрос, якутянам приходится еще и время от времени толкаться на паромной переправе Якутск-Нижний Бестях. Каждую из этих тем обсудим сегодня с исполняющим обязанности председателя правительства региона Владимиром Солодовым. Владимир Викторович, здравствуйте. Спасибо, что нашли время прийти к нам в студию. Добрый день. В последнее время в республике действительно очень много разговоров, очень много говорится о строительстве мостового перехода через реку Лену в районе Якутска. Буквально на прошлой неделе было совещание у руководителя региона Айсена Николаева. Все-таки какова ситуация на сегодняшний день? Ну, мост – ключевой проект, знаковый проект, над которым мы действительно работаем. И основное для нас добиться решения данной проблемы в ближайшее время, но при этом мы подходим к ней прагматично с точки зрения того эффекта, который мост может принести. В чем он заключается? В том, что будет обеспечена реальная связность Якутска и западных районов Якутии с остальной частью страны. Потому что мы все знаем, что достаточно значительную часть времени Якутск могут грузы доставляться только воздушным путем в настоящее время. Как ее обеспечить? Безусловно, мост – это единственное решение. Мост – это прорывной проект, который должен связать три федеральные автотрассы – Вилюй, Лена и Колыма. И именно поэтому мы будем настаивать на том, чтобы в первую очередь был построен автомобильный мост, потому что федеральные трассы имеют автомобильный характер. И автомобильный мост, по нашим расчетам, даст максимальный эффект. И это максимально быстрый и реалистичный проект. На нем мы будем настаивать сейчас в переговорах и на совещаниях с федеральными органами власти, с руководством страны. Вот в минувшие выходные в Якутске прошла международная научно-практическая конференция «Переход через Лену. Пути решения». Там очень подробно как раз-таки обсуждалась техническая сторона этого вопроса. Множество вариантов озвучили будущего проекта. Сегодня у правительства региона есть понимание, какой мост нам нужен? Ну, действительно, мы благодарны экспертам, которые на прошлой неделе работали у нас. Мы существенно продвинулись по данной ситуации. У нас есть точное понимание, что мы будем сейчас, повторюсь, продвигать автомобильный мост в автомобильном исполнении для того, чтобы обеспечить круглогодичную связность. И более того, мы видим, что мост может стать началом следующего, более амбициозного проекта, связанного с формированием транспортного коридора Иркутск-Колыма, Иркутск-Магадан. Потому что федеральная трасса Вилюй может быть продолжена за Мирный и может быть доведена до Иркутска. Этот проект мы будем предлагать на среднесрочную перспективу, и для него мост как раз является основой. А ведь этот проект может дать реально системный эффект, потому что он свяжет Иркутск, нефтегазоносные районы Иркутской области и Республики Саха-Якутия через Якутск, через Якутский мост, дальше в порты Магадана и на Колыму. И это принципиально новый, по сути, транспортный коридор автомобильный по северной широте. Именно этим решением будем настаивать. Но сейчас у нас есть определенное понимание по техническим решениям. Мы готовим уже конкурсное задание для того, чтобы на разработку технического задания и проектных решений. И главное для нас определиться с финансированием, как будет выстроена схема. Ну, то есть по проекту более или менее понятно, а все-таки простым якутянам, жители региона, им что будет от моста? Ну, вот вы сказали, образуется транспортный коридор, мы свяжем три федеральные дороги, такие масштабные планы, но простой житель Якутска. Ну, очень просто. Любой житель Якутска сможет сесть на автомобиль и переехать на другой берег Лены без паромной переправы и иных сложностей. Но еще более важно, что каждый житель Якутска почувствует, что цены на продуктах в магазине, цены на другие товары снизятся. Потому что сейчас логистика в каждый килограмм перевозимого груза закладывает существенную стоимость. Все это будет снивелировано. И почему мы не будем сейчас на первом этапе настаивать на железнодорожном мосту? Потому что основной эффект достигается именно за счет автомобильной связности. Современные технологии позволяют при развитии современного сухого порта в Нижнем Бестяхе, а там планы вполне конкретные, в ближайшее время будет завершено строительство вокзального комплекса и терминалов,
и дорога заработает уже в таком полнофункциональном режиме. Так вот, современные технологии перегрузки позволяют очень оперативно и с низкой стоимостью перевозить дальше автомобильным транспортом все грузы в Якутск. Поэтому мы это почувствуем, во-первых, удобством, а во-вторых, рублем, который мы платим в магазине или при покупке стройматериалов и других грузов. И все-таки до того момента, как запустится движение, вообще как появится мост, ну, пройдет, наверное, минимум лет 5, а жить нужно сейчас. И как уже и вы обозначили, и в начале программы сказали о том, что большие проблемы на паромной переправе Якутск-Нижний Бестях. И вот буквально на днях начали заниматься наведением порядка на паромной переправе на прошлой неделе Якутск-Нижний Бестях. Какие решения уже приняты? Ну, вы правы, что даже если сегодня мы приступим к проектированию и строительству моста, в лучшем случае он появится через 4 года. На этот срок мы рассчитываем 4-5 лет в зависимости от интенсивности ведения стройки. Это время жителям Якутска надо жить комфортабельно, поэтому, конечно, неотложная задача – это наладить порядок с паромной переправой. Из чего мы исходим? Первое, что, безусловно, должна быть обеспечена безопасность и порядок на самой переправе. Уже есть договоренности с Министерством внутренних дел, с дорожно-постовой службой. И на этих выходных были усиленные наряды, дежурили в часы пик. И, в общем, мы здесь будем исходить из того, что безусловный порядок должен поддерживаться. Это обязанность как перевозчика, так и правоохранительных органов, которые должны его обеспечить. Второй компонент. Конечно, нам нужно налаживать нормальную схему работы и обустройство площадок. Я сам уже несколько раз был на площадках. Мы вместе с рабочей группой проектируем то, каким образом будет выглядеть схема движения. Она будет уже в августе исполнена во временном исполнении, реализовано для того, чтобы разделить потоки въезжающих и выезжающих автомобилей и предотвратить вот тот хаос или то там, не всегда тактичное поведение водителей, которое имеет место и приводит к конфликтам. Это второй компонент. Третий компонент связан с возможностью заблаговременно планировать переправу, а здесь ключевой компонент – это налаживание регулярного расписания, даже в часы интенсивной переправы, а также внедрение технологий электронной очереди, электронных приобретений билетов. Суть очень проста. Так же, как мы покупаем билеты на самолет, точно знаем место, на которое мы сядем, и время, в которое мы улетим. Точно так же при паромной переправе любой владелец автотранспортного средства сможет заблаговременно купить билет на конкретный рейс парома, на конкретное место на пароме. И, прибыв на паромную переправу, заехать без каких-либо проблем. Другое дело, что есть еще один компонент, четвертый, связанный с тем, что пропускная мощность как самих паромов, так и причалов недостаточно. Это несколько более долгосрочная история, мы не сможем сделать быстро. Если первые 3 направления мы реализуем уже до осени, то над 4-м мы будем уже готовиться к следующему сезону для того, чтобы как увеличить количество судов, которые осуществляют переправу, так и осуществить ремонтные работы на паромах, улучшить заезд, дорожное полотно, ну и другие конструктивные решения. Это уже будет сделано к следующему сезону. А вот все-таки в минувшую пятницу и в воскресенье как раз было пробное временное ограничение проезда больших грузов на паромной переправе. Это вызвало достаточно много таких неоднозначных комментариев в интернете. Плюс еще оказалось много и тех, кто скептически настроен все-таки к внедрению электронной очереди на пароме. Ну как, десятилетиями ездили без очередей, без электронных билетов, а тут... Ну, смотрите, так же ездить, как и раньше, мы не сможем, потому что существенно выросло количество автомобилей в Якутске. Оно растет каждый год, поэтому нам нужно менять все равно систему перевозок. Введенные меры, конечно, носят тактический характер, потому что мы можем сделать прямо сегодня, если у нас паромов не хватает объективно для всех желающих переправиться. Ну, очевидно, во вторую очередь поставить грузовики, которые могут более заблаговременно планировать свой трафик. И, кроме того, им не обязательно переправляться в пятницу вечером по направлению Якутск-Нижний Бестях, а в воскресенье во второй половине дня Нижний Бестях-Якутск. Они могут запланировать и сделать это в рабочий день, в вечернее время, в ночное время, в утреннее время. И это просто вопрос планирования. У перевозчиков планирование, поверьте мне, построено на очень высоком уровне. И мы видим, что уже в эти выходные значительная часть потока пошла на другую переправу, на Махсоголох.
И действительно, на этих выходных мы уже видим эффект. Во-первых, повторюсь, был обеспечен порядок за счет усиленных нарядов ДПС. Во-вторых, за счет потока грузовиков, который был перенаправлен на другие переправы, у нас на самом деле эти выходные прошли спокойно. Ну, конечно, не могу не отметить, что и погода нам в данном случае помогла. Жителям Якутска несколько помешала провести хорошие выходные, а с точки зрения перевозчиков поток был несколько ниже, чем в предыдущие выходные. Давайте вернемся к теме моста. В сентябре состоится Восточный экономический форум. Будет ли проект мостового перехода презентован там? Ну, мы сейчас интенсивно работаем над этим вопросом. У меня буквально уже на следующей неделе встречи с рядом потенциальных партнеров, концессионеров, проектировщиков начнутся. И мы надеемся, что на Восточном экономическом форуме, во-первых, мы сможем презентовать наш проект уже руководству страны и показать наши проекты, конкретные решения, а во-вторых, договориться уже о конкретных конфигурациях с конкретными партнерами по тому, как проект будет реализован. Мы рассчитываем, что на Восточном экономическом форуме возможно уже подписание соглашения по строительству моста. Какие еще проекты могут быть презентованы на ВЭФ? Ну, интенсивная подготовка к Восточному экономическому форуму ведется. Это ключевое событие с точки зрения привлечения инвестиций, а в этом году он будет носить такой беспрецедентный характер. В нем будет участвовать помимо российского президента, руководители Китая, Японии, Южной Кореи и ряда других стран. Поэтому мы в первую очередь готовим наши проекты, связанные с международным сотрудничеством, в высокой степени проработки проекта с Японией, в частности с японским банком JBIC, вопросы по строительству теплиц. Вы знаете, что очень интенсивно сейчас идут переговоры. Японский министр экономического развития был в июне у нас в Якутске. Вот, и мы выйдем уже на твердые договоренности, не на соглашения намеренных, а на твердые договоренности по ряду сделок. Помимо этого, большой интерес проявляют южнокорейские партнеры наши. У нас будет еще один визит чрезвычайного посла в августе 2018 года к нам в Якутск. И мы планируем договориться о сотрудничестве в сфере туризма, в сфере благоустройства города, городской среды, ну, а также в сфере высоких технологий, в которых южные корейцы, безусловные лидеры. Одновременно мы и российские проекты продолжаем прорабатывать. То есть для нас в данном случае любые инвестиции – это хорошо, будь то иностранные или российские. Поэтому в части российских проектов мы планируем подписать ряд соглашений с ВЭБом, Внешэкономбанком России, направленных на инфраструктурное развитие и на поддержку инноваций в республике. Вот. Также прорабатываются вопросы инвестиций в лесоперерабатывающий комплекс, сельское хозяйство и особенно в добычу полезных ископаемых. Владимир Викторович, спасибо большое, что ответили на наши вопросы и пришли к нам в студию. Это была программа «Актуальное интервью». Всего доброго и до встречи.